Всем привет, ребята, с вами я, Вова. 2 минуты будет идти видео. Не успею. Даже две, но точно не 3. Потому что... Камон. Извиняюсь. Извиняюсь за то, что это я делаю видео. Обычно видео такое не должен я показывать. Просто интернет. Включить. Интернет просто надо мне включить, чтобы рекламы были доступны. Ведь сегодня мы будем убивать... Ого, сколько времени. Минута уже прошла. Минутка уже прошла. Как быстро время летит. А я даже ни одно... Давайте одного босса успею пройти. Странная музыка. Бум-бум-бум-бум. Ну, давайте-ка два вот этот гребещу. Это какой-то мороженчик. Мне кажется, мои ролики абсолютно никто не замечает, как будто бы никому не интересно, как война и мои ролики. Что это за беспредел? Вообще, новые ролики на ютубе. Новенькие, с войной. У меня аж на любую тему, как, например, на обычную тему, на темную природу тему, на болото тему, на подземелье, на Новый год. Ух, я превратился в этот грибочек. Он больше сорок. Дай. Я тебя прибью. Прилип, как банный лист. Ну а что не так? Ну реально прилип, как банный лист. Так, у нас рекламка. Я посмотреть решила рекламу. Я на паузу просто ролик ставил. О, нам выпали селедки.